Эй, я сама тут не справлюсь! Мне тут нужна помощь! Все! Возвращаемся на корабль! Заперли с той стороны. Что ты делаешь в этом подземелье? Я посвящаю себя молитвам, покаянию и посту. Я сломала замок. Можешь идти. Но я сама выбрала такой путь. Я затворница. Это моя жизнь. Сидеть здесь взаперти день и ночь до конца жизни? Странный способ чтить богов. Я живу в гармонии с миром. А что насчет тебя? Можно ли жить в гармонии с миром, отгородившись от него? Мир может быть очень жесток. Выйди же. Твой бог не рассердится из-за пары мгновений. Давай, ну! Я выйду, хотя бы чтобы почувствовать траву под ногами. А вернусь, покаюсь в этом. Я пришла сюда в темное время. Всюду был мор, голод. Тогда умер мой отец. Столько лет прошло. Интересно, каково это снова ощутить прохладный ветерок, тепло солнца, запах лаванды. Живительно! Спасибо! Я заново родилась! Гость осторожный, дом посетивший, безмолвно внимает. Чутко слушать и зорко смотреть, мудрый стремится. Что бронишься, викинг? Это угли от погребального костра моих товарищей. Все они пали. Тяжелая утрата. Это не все. Пару дней назад я узнал, что дома в Норвегии всех моих родных унес мор. Всех до одного. Викинг. И жену, и детей. Моих милых. Как же тяжело. Ты должен оплакать их. Я не могу плакать. Я воин и отучился лить слезы. Ты позволишь мне заплакать? В каком смысле? Ты ведь викинг, как и я. Может быть, если ты мне позволишь... Град слез прольется из моих глаз и облегчит боль. Представь, что я твой ярл, и приказываю тебе. Плачь же, викинг, плачь. Бесполезно. Я не могу. Не могу. Нет. О, боги! Тут не открыть, только с той стороны. Покажи, что впереди. Et dixa adeos rapscale centris noster, et kia ita est. заперли с той стороны. Выходи. Что случилось? Пушинка играла с растопкой. Плохая девочка. Все загорелось. Я едва успела выбежать. Что еще за Пушинка? Моя любимица собачка. Она еще там. Я выбежала, а она осталась. Пушинка! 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 Ты явно не собака. Давай, за мной! Бежим отсюда! Твоя хозяйка ждет там, Пушинка. Тебе конец! Бойцы, держимся вместе! Пушинка, ты жива? Оставаться в горящем доме плохо. Очень, очень плохо. Она чуть не погибла. Друг, я скоро усну в объятиях Господних. Ты же можешь присмотреть за моей собачкой? Пушинка не собака, а лиса. Лиса? Какая я глупышка. Вот почему тебе так нравится в лесу, Пуша. Да, я смогу ее пристроить. Теперь я умру спокойно. Прощай, моя Пушинка. не одному же епископу там веселиться. Вспоминаю старого Дон Хельма из Есть хочется. Одно и то же, да? Идешь туда, идешь сюда, играешь в кости, ночуешь у местных, ползешь обратно, спишь в грязи, если повезет. Так... Аккуратно здесь. Похоже, ловушка. Один. Проклятие нидингов снято. Что такое? Эй, сюда! Эй, подойди-ка сюда! Сюда, на помощь! Можем довести до корабля! Видимо, заперто с той стороны. облако Софии и раскрыть. Кто посмел войти в это святилище? В пищу. Как? От... Монах. Хвала тебе. Тебя... Нам не... За монастырем есть стойло, там мы сможем спокойно поговорить. Веди нас. Идем. Долго ты пробыла здесь? Недели 3, может, месяц. Из-за твоей ереси? Да, именно. За свою жизнь мне удалось собрать множество ценных. Сигнал мерцает. Снова аномалия? Да. Значит, связь пропадает, когда я их нахожу? Да, к сожалению. Обычно на несколько минут. Черт. Постарайся не отвалиться. Тебе надо это послушать. ярость бури отправился в дальние странствия. Ищет способ вернуть своего сына в жизни. Спрашивает каждый лист и камень. Можно этим воспользоваться. Украсть седьмой способ, сыворотку и катализатор. Так и сделаем. Пусть заплатит за все наши муки. Мы мыслим одинаково, как созвучные струны. Мы отправимся, когда придет время. Эй, Бека, Лайла здесь. Я ее вижу. Мелькает на твоем мониторе. Лайла, привет. Бека возится с сервером. Ищет для тебя решение. Ну и как? Пока ничего. Но она показала мне, как расшифровывать данные. Ты подбираешь пакет, я нажимаю кнопку. Есть. Приготовься. Проклятие нидингов снято. Стража тут бдительная. Нет! Нет! Новая кожа! Здесь нужна осторожность. Перережу гусю горло. Пусть торт даст мне башмаки. Наточите клинки, приготовьтесь! Мы отправляемся в набег! Ну и ветер! Мои паруса! Неси нас по морю! Наточите клинки, приготовьтесь! Ты далеко от родных земель, Дрэнк? Да, может быть. Но 60 зим не утолили мою жажду ходить в набеги. И лучше моих воинов не найти. И где они? Ты их не видишь? Все как на подбор. Эй, займись-ка делом и помоги подготовить корабль, друг. Да! Неси руду! Починим оружие и щиты! У тебя нет кузнеца. Чушь! Черный Бьорн должен быть где-то здесь. Он наш кузнец. Смотри вокруг. Нам еще очень многое нужно сделать. Начинай с чего хочешь. Неси доски. Нас ждут злые бури. Корабль нужно будет чинить. Клянусь Тором, нам нужно сено. Мы сможем поджечь крепостные стены. Наконец мы готовы выйти в море. Скорей зови Скарди, Кнута и всех остальных. Труби в рог! Волки! Это брат! Войны! Нас ждет битва! Не оставим живых никого! Эти старцы кусаются! Не поддаемся! Это была великолепная битва! Тебе повезло, что ты выжил. Мои воины храбро сражались. Все саксы убиты, как в прежние дни. Какие воины, Дрэнк? Здесь лишь ты и я. И это были не саксы, а волки. Нет, Бьорн, Скарди, они сражались вместе со мной. Как во времена былых набегов. Их нет. Сегодня ты вел в бой их тени. Набеги давно в прошлом, а твои люди пируют в Вальгалле. Нет, или Или все же да? Что ж, оно того стоило. Последний набег. Спасибо, друг. Похоже, ловушка. Тут не открыть, только с той стороны. Эй, кому ты кричишь? Здесь никого нет. Своему брату. Он теперь вон там. Гоблин превратил его в рыбу. Гоблин превратил его в рыбу? Он не хочет вылезать и помогать по хозяйству. Мама страшно разозлится. Ох, что же мне делать? Нужно вытащить его из пруда. Будет нелегко. Он вредный и скользкий. Сколько же здесь рыбы? Как-то я не уверена, что твоего брата правда заколдовал гоблин. Лови, лови! Эх ты, растяпа! Мой брат так и плавает в пруду! Я дам тебе поесть, Уотер! Сиди в кустах! Нам этого хватит! А вот и не хватит! Дубина! Не обзывайся! Дубина! Дубина! Твой брат неплохо выглядит для рыбы. Мы думали, будет весело, если кто-то другой порыбачит вместо нас. Обдурили, значит. Получилось ведь? Если не злишься, оставь рыбу нам. На рынке нам дадут за нее сладости. Уолтер, рыба наша! Спасибо! Могла бы. Тебе нужна помощь? Роза, ты ли это? Да, ты. Доченька моя. Глазам своим не верю. Ты немного ошибся. Как я хотел увидеть тебя вновь. Но мы с тобой встретились впервые. Роза, Роза, не шути так. Пусть глаза меня и подводят. А, хорошо. Я так рада видеть тебя снова. Я счастлив, что ты снова со мной, Роза. Но я устал. Очень сильно устал. И уже нет сил все это таскать. Роза, ставь туда. Ты всегда была смекалиста. И другие туда поставь. Роза, какой сильный ты стала. На этом все. Иди сюда, Роза. Мы с тобой давно не говорили. Спасибо, Роза. Хочешь историю о том, как я ухаживал за твоей матерью? Давай. Ты ее всегда любила. Так. В юности послали меня служить одному лорду. Ходить за скотиной. И в первый день, когда я привел коров с полей, меня встретила доярка с лучезарной улыбкой. Мы понравились друг другу и отправились в кладовку, чтобы узнать друг друга получше. А дальше? Что? А, да. А, о чем я говорил? Да, мы с твоей матерью были в кладовке. Да. Лорд застал нас в самом разгаре. В ярости он занес топор над головой, а у меня под рукой даже ничего не было. Ну, а твоя мать была умна. «Господин», — сказала она, — «этот юнец принесет вам много молока». Лорд был охоч до молока и ответил: «Пусть несет, может, я буду милосерден». Мы оделись и побежали к загону. Спешно подоили коров и вернулись с двумя ведрами. Лорд соизволил отпить глоток. Довольный вкусом, он приказал слуге поставить ведра в тень и сказал еще. «Конечно, господин», — ответила твоя мать. «И мы побежали». «Но как?» — спросил я. «Молока ведь...» Уж нет, я... Расскажи, что было дальше. А, что? А, молока больше нет. Твоя мать поругала меня за трусость, и мы пробрались к ведрам в тени. Принесем их обратно, будто новые. И мы вернулись к лорду с тем же молоком. Он вновь был доволен и попросил еще. И мы вновь пробрались к ведрам. Вскоре у господина стало 10 ведер, как он думал. Он позволил нам жениться. Мы бросились к конюшням, украли лошадь и ускакали. И скоро родилась ты, милая дочка, любому на зависть. Мы назвали тебя в честь лучшей коровы. А, кольцо твоей матери. Она оставила его тебе. Вот. Я не знаю, что сказать. Лучше оставь себе и вспоминай мою мать. Добрая девочка. Я отдам его, как настанет мой час. Мне пора, отец. Прощай. Рад был тебя видеть, Роза. Возвращайся. Salto. Solo un modo del paradiso. Морда у тебя, как у пуганого бобра. Ты что, ищешь со мной ссоры? Нет, просто смотрю, экий ты тщедушный воробушек. Охота ославить тебя в стихах. А, флютинг? Самую точку. Охотно сражусь. Вот мой заклад. А теперь начинай. Надеюсь, ты готова. Я драконом взлечу над тобою, дитя. Я тебя точно муху прихлопну, шутя. О, давай дальше! Силой страшной моей испугался б медведь. Ты сам с перепугу успел облысеть. Славно! Я в сражении лев, а в любви жеребец. Только умным ты слыл бы лишь в стаде овец. Мне нравится. Я смотрю, о зверях часто ты говоришь. Хоть ты мнишь себя львом, но на деле ты мышь. Ха! Речи остры, как когти орла. Забирай свой выигрыш. Увидят, сразу нападут. Видимо, заперто с той стороны. Тут не открыть, только с той стороны.